Всем привет! С вами снова Love Story. Да, та самая история, непонятная, запутанная, и я бы даже сказал, с легким юморцом. Как же мне не терпелось вам раскрыть все карты. Но для начала раскрою предыдущие. Уверен, вы, как и я, нифига не поняли, что происходило в первой серии. Да и не нужно. В поступках наших героев давно уже не присутствует логика. И каждый из них живет в каком-то собственном мире иллюзий. Эвани, в отношениях с Вовой вспоминает об Олеге, внушает себе, что любит Вову, а полая телефонной галереи забита фотками Алексея Воробьева. И страдает она из-за истощения собственной разберихи. Вот и пойми эту барышню. А Вова? Вова – это парень, который длительное время пользовался статусом завидного холостяка. И уж выходить с этого амплуа ему вообще как-то не айс. Хотя, порой его чувства берут верх над его желанием быть в тренде. Он пока не понял до конца, что у него к Любовь или наслаждение от победы. Согласитесь, завязать отношения с дочерью бизнесменов, да еще и перспективных, не каждому по зубам. Упс. А вот и спойлер. И единственный человек, которому все по парапету, это Саша. У него одно кредо: разлучить своего лучшего друга Бобус с Эвань. Ревность? Хм. Только кому из. Узнаем об этом позже. Давайте уже смотреть, а то я бурлю от любопытства. Гоу! Недолго длились ее страдания. Эвани. Знакомьтесь. Яна, мама Эвани. Продюсер, трудоголик и типичная любящая мать. Почему еще в кровати? Я тебе напоминаю, у тебя сегодня важная съемка. Подписан контракт. И платить за неустойку у меня нет ни малейшего желания. Ты же не собираешься ее сорвать? не знаю? Эва, не что за выходки? У тебя есть 20 минут на сборы, обед на столе, на локацию я тебя заберу и не забудь с собой документы. случилось, у тебя есть я, у тебя есть папа. Он, кстати, прилетает через две недели, что ли. А пока, чтобы ты не скучала, мама приготовила тебе сюрприз. Да ладно, что же это за сюрприз такой? Главное только не клоунов. У Эвани на них фобия. Да. По Эйвоне так и не скажешь, что она полна мотивации, сил и настроена на работу. Эй, пообещай мне, что ты серьезно отнесешься к сегодняшней съемке. Ты знаешь, насколько это важно для твоей работы. Послушай, ты пойми, что на бессмысленных отношениях и на депрессии ты далеко не уйдешь. На твое место есть куча желающих, как на первом плане, так и на втором выключи наконец-то продюсера и включи, пожалуйста, маму. И не огорчай папу. У него большие надежды на тебя. Я надеюсь, ей хватит излин в голове явиться на съемку. Хотя... Эвани, у нас мисс непредсказуемость. Может и не хватить. Как ты? <с Metroid> хм, нормально. Сори, подруга, но выглядишь ты не айс. Слушай, у нас же сегодня самый важный день в нашей карьере. Ты только представь, после премьеры мы получим кучу крутых предложений. Нас заинтересуют, нам... да блин, нами заинтересуются продюсеры, Голливуд, и мы просто будем ходить на красной дорожке. Ну ты чего? может, поделишься? Стоп. А, в смысле, расстались? Ну, кружок я вот так после добил, -то все удачно. А, так, стоп, я жду подробностей, расскажи, мне. расскажи да мне. нет никаких подробностей. Просто, как обычно, оказалась на том месте не в то время. И мы просто договаривались встретиться с Вовой, но он, как обычно, где-то залип и забыла наша встреча. Я решила прогуляться одна. По дороге встретила Бывшего? И вы... Нет. <laughs> Просто я проходила <laughs> мимо, увидела, что он очень грустный и решила подойти. Оказалось, у него украли рюкзак. А в этом рюкзаке как раз был тот гонорар, который он получил в тот же день. Ну, мне стало его очень жаль, и его обняла. <laughs> и что было дальше? Ну, дальше испытывали какие-то чувства, и... Понимаешь. <свист> Эви, это получается какая-то санта-барбара сначала олег потом вова и что дальше ну, этот гамук саша снимал все на видео и слил это вове причем при мне же. А Олег, он просто ушел, сказал, что все равно не сможет мне простить, то, что я тогда улетела в Штаты и оставила его Эвани, это тупо шок. У меня тупо нет слов. Что ты собираешься делать дальше? Ну, точно не на съемку идти. та да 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 Все-таки не хватило. Эх, Эвани, не радуй так подругу, а то внутри она уже умерла от счастья. Я хочу, чтобы ты Ты больная? Может, на тебя солнечное затмение влияет? У тебя уж сосуд в голове лопнул, алло, это самая важная съемка в нашей жизни. Ну, удачи тебе на съемке. Ты реально больная. Ты уверена, что ты не пойдешь? Абсолютно. Передай, что я заболела. Угу. Все, мама, яма. Ты попала на бабку. Эви, ты дура. Спасибо. Да, ребята. Главное, чтобы родители с такой капризной доченькой банкротами не стали. Хотя, может, это и не капризы. Возможно, она просто тонкая душевная организация и личность. Или где-то мимо меня небо упало на землю, и она действительно страдает из-за Вовы. Или Олега. Ха, блин, я уже и сам запутался. Ну что ж, давайте посмотрим, что там мамка за сюрприз приготовила. Доченька, а вот и сюрприз. Оба-на! Это даже похлеще клоуна. Знакомьтесь, это Марина, двоюродная сестра Эвани. Театральная актриса, которая приехала покорять столицу и кнуки. Или выйти удачно замуж, да и хрен с этой учебы. А это Дашка, младшенькая. Пока не понимает, что она вообще здесь делает, но провести каникулы в столице, когда ты живешь в деревне под Полтавой, это как слетать в Лондон на сольник Монатика. Там, кстати, розыгрыш билетов проводят на его концерт, и для участия нужно всего лишь... Ой. Стоямба. У нас тут лав Простите, замечтался. Ну, в общем, это сестры. Привет, сестричка! Привет! Я выросла, вымахала. Такая зеркаль! Ой! Ты шо, ты шо? Я так за тобой скучала! А где, короче, загадки про нас? На полочке что-нибудь помнишь? Малышка, мне правда очень не нравится. А вот нам на день Мы с этим надо решили, пока лето, девочки могут Ну, каніку. Тимулі Маринка хоче виступати на актьорську. Ой. Ото з того, дорогі коли дізнається, куди я приїхала відпочивати. Сістер, не відпочивати, не готуватися наступно. Ой, яка ти нудна. А де знаєте краще поїмо. А то с дороги начали Да Там мне как раз мама суколки передала. Давайте сейчас... Мама! А? У меня один вопрос. Зачем? А, ну... ну у тебя все-таки нет друзей. А тут твои сестренки все-таки тебе будут веселее. Ни одной не плохо живется. Спасибо, мамочка. Пожалуйста. Ну що, пошла, я чай, пожалуй, поп'ю. Ну, ну що, сестричко? Розповідай, як життя твоє? Що нового, окрім того, що ти актрисою великою стала? Жених уже есть? або этот источный косынчик. О, а ты, красавица, прям как чувствуешь, куда свой нос засунуть. Как трусами об порог, ей-богу. Девчонки, вы располагайтесь, выпейте чаю, отдохните. Ай, Дашка, вот так у нас житуха почалася. Не життя, а каска. Да, не знает мама Яна, в какой попин слезет. Эвани гостеприимством не хлещет, и что-то мне подсказывает, что не просто так. Наверняка есть на это весомые причины. А может и не совсем. Это же Эвани. Будем считать, что не с той ноги встала. А сейчас я предлагаю принести со мной немного в будущее и посмотреть на то, что произойдет спустя две недели. Наверняка случится что-то интересное. Слышь, Пугачева, ты выходить собираешься? Ты тут не одна живешь. Считаю до трех. Один. Два. Три. Эвани, ты так орешь, что сейчас все поклонницы Пугачевой со своих ван повылазят. Да и Евродверь же. Чого ти? Боже, яка істерічка. Та ти уже ядом плюєшся. Тобі лічитись потрібно. І взагалі-то я тут хазяйка. І митися маю право будь коли. Якщо тобі не подобається, вали до сусідів. Вот это удар. Не, ну вы видели? Режиссер, а ну давай на повторчик. И замедли. Ох, как хорошенько прорубало. Не ожидал, не ожидал. Фиха. Доброго ранка, Титанька. Ой. А что то ваша девочка самого рання не ходит недовольная? Девочки, ну, час, а часу не будет. Ну, вы же все остро. Серии померились. Мариночка. Ты когда лукавишь, старайся хоть не заикаться. Я ей ничего не роблю. Э, то она всегда недовольна своей жизнью. Значит так, мама. Либо это недоразумение сегодня же уезжает в свою хацапетовку, либо у тебя больше нет дочери. Выбирай. Я все сказала. Не, ну ты, мать зажгла, конечно. Ну что, давай, разруливай. Хорошо. У тебя совесть есть? Откуда такая жестокость, Господи? Бедная девочка приехала в столицу, гуляет по городу, радуется солнышку, городу, всему, что видит. И в отличие от тебя, она мне помогает по дому. Ах так, по дому помогает? Да. А не ты ли меня мамочка работой заблудила? Не я ли прошу по 15 часов смены? А тебя кто воспитывал? Гопники в подворотне? А, лучше бы гопники. Послушай, ну, дорогая, ты сейчас у меня договоришься. А ты что, выгонишь меня? Вот. Мама в этом доме, я здесь пока. Вот и воспитывай, мама. У тебя есть слово. Эвани! Угу, знаете как это называется? Накипела. Не думал, что Эвс такая бесстрашная. Прям против ветра пописала. Я тоже в детстве так уходил из дома. Только возвращался на протяжении часа, да? И меня особо никто и не искал. Э, кстати, а что там наш Алан Делон Владимиров? Ну ка глянем. Я, вчера... я вообще я в 4 вернулся. Жаль. Какой прекрасный день. Так прекрасная атмосфера, как старые добрые времена. Ну, да, никакие они не мешают. Бро, хватит напоминать о ней. Эй, -э, стопарики, я что то не знаю. Опа, Ждем комментариев, чувак. Да нет, просто это? наш вабандос снял розовые очки. Я сказал, хватит! Тихо, тихо, тихо! ты не понял. Ребят, ребят, мне кажется, или отличный повод тусануть сегодня, а? Вот, вот эта тема! Ну, что, давай! Да ладно, расслабься Иван, погнали. Все, успокойтесь. Все, что нормально. Давайте, кто не приедет, тот не мужик погнали. Пахатом, общем, полите, давай. Давай, До встречи. Классный. Да, чувак, шикарнее повода не придумаешь. Радости, как будто Вова не с девушкой расстался, а Константинополь завоевал. Давай. Привет. Как? Так соскучился. Блин, месячная командировка это Просто, просто целая вещь. Рассказывай, на... почему меня не встречает, все, где моя звездочка? А, можно работать. Я никогда не привыкнуть, она выросла уже. Давай мы сделаем ей сюрприз. Придем на работу, встретим. Все-таки как-никак месяц. Что-то что не так? Я должна тебе кое-что сказать. Что случилось? Она ушла. Совсем? Как? Как ушла? Куда? Ты, ты с съемами? Куда ушла? Ну, Генка, ну, куда, куда? На БАМ, кур даить. Ну, что за вопросы? Из дома. я смотри на то, что ты не поделили. Она собрала чемодан и ты... ушла. Это, это ты? Это ты вообще меня вола? Ты думала головой, когда ребенка за дверь выставил? Я не выставляла, это у меня характер такой, как у тебя. Не дай бог с что-то случится. Ты поняла? Ха, извините, э, забыл представить. Это Геннадий. Он не такой злой, как вам могло показаться. Он просто типичный любящий отец. А вот тут уже и я запереживал за нашу красавицу. Хоть бы и в голову не сбрело, что-то наделать с собой. Хотя, как по мне, период юношеского максимализма она вроде как переросла. На момент, а не может Мало ли. А это парк Шевченко. Одно из любимых мест жителей этого города. И сегодня всех наших героев судьба привела именно сюда. И я в очередной раз убеждаю, что Вселенная такая непредсказуемая штука, которая решает наши судьбы, и мы не в силах противостоять. Вы посмотрите на это. Картина маслом. Вова делает первый шаг. Да ладно. Я скучал. Ох ты шо, ты шо. Последний раз такую романтику я видел на свадьбе своей троюродной тетки. Они потом развелись через два месяца после свадьбы. И да, совет. Не берите кредит для того, чтобы устроить свадьбу. Свадьба — это бизнес. Think about Ой, мамо, А Мама, с следующего года уже будешь у меня автограф брать. Ой, мама. Давай я тебе потім передзвоню, потому что такий красавчик. Ну да, давай. Ой. Ну давай, Маринка. Расправила плечи подбородок выше и пошла. Пошла, тигрица, пошла. Давай, левой, правой. Бро, я занят, я позже тебя наберу. О, Санек, Настал и твой звездный час. Давай, отравись по полной, насоли им, ты же умеешь. А стоит ли его просить о том, чтобы он оставил эту парочку в покое? Или смотрим, что будет дальше? Ха, окей, пока не лезу. Создать чат. Угу. Юный детектив. І за ким ви це так спостерігаєте. Папараци? Опа, сестричка. Сестричка. Я Маріна. Я Саша. Да, ребята, такого крутого поворота событий я не увидел даже в 574 серии Зиты и Гиты. Мне бы очень хотелось, чтобы между нашими героями восторжествовал мир, любовь и благополучие, но это пока только мое желание. И эти герои-любовники меня вряд ли услышат. А я, как почетный зритель, их не брошу. Поэтому мне придется вместе с вами наблюдать и ждать. Цените тех, кто вас любит, ведь они беззащитны из-за любви к вам. И порой жизненные обстоятельства управляют нами в состоянии эффекта. Потом выходишь с него, а за окном зима, и никого нет, и тебе холодно и противно. Поэтому согревайте свои сердечко теплыми ощущениями. А чай оставьте для гостей. До новых встреч!